Приветствую всех на канале Актуальные новости. Только у нас вы узнаете все последние новости из проверенных источников. Никакого вранья, как на ТВ, только правда. В Астрахани на мужчину упал балкон. В этом городе сегодня был сильный ветер и песчаная буря. Балкон не выдержал и начал рассыпаться. А внизу в это время находился мужчина. Детали балкона грохнулись на него и нанесли травмы. Его отвезли в больницу. А дом не такой уж и старый. Как-то легко рассыпался от какого-то ветра. Может быть, строители дома забыли раствор положить, когда кирпичи клали? Как думаете? Ну а всем остальным я желаю вот чего, чтобы балконом не убиться. Закажи по ссылке пиццу. Балкон вот 9-этажки упал. Вот он. Вот все. Лестницу погнуло. Балкон его убрать, чтобы, если что, вдруг опять не упало. Ты смотри, там и окно лежит. А он не оттуда ли прилетел? Ну, балкон вырвал. Не, он бы умер, пап. Ты чё? А прикол, если он... Не, прикол, если он с какой-то... Это же просто смотрел. На этом все. Пишите комментарии, ставьте лайки и подписывайтесь на канал.